Мила Вандельской читает стихотворение «Серое небо и серый город». Серое небо и серый город, мокрый асфальт на души перекрестках. Еще год ушел, и уже ты не молод, хватит играть с этой жизнью в наперстки. Серый город и серое небо, тянуться к тебе бесконечно устало. Как мне понять, был влюблен или не был, и просто стянуть с себя чувство одеяла. Серое небо, свинцовые тучи, дождь, будто призрак, шагает лишь нами. Жестокий урок мы с тобой разучим, чуть раньше делились мечтами и с нами. Кончится дождь, тучи не разойдутся, встретимся ли мы с тобой, я не знаю. Люди теперь надо мной смеются, ведь капля за каплей тебя я теряю.